пришел тоже помурлыкать? Да, Бася? Вы пришли помурлыкать нам? Спеть песенку? Ну давайте. Это очень полезно. Мурлыканье кошек очень полезно для организма. Каким-то образом в организме вырабатывается кальций, укрепляются кости. К тому же, что там происходит на заднем плане? К тому же мурлыканье кошек, оно помогает заживлять раны. То есть у кошек очень быстро заживляются различные раны. Ну и в принципе у человека тоже после мурлыканья кошек быстро достаточно заживляются все раночки. Вот. Что еще сказать про мурлыканье котов? Самый мурлыкающий кот это кот американский Марлен. Он мурлыкал с такой высокой частотой децибелов, что это было сравнимо с работой пылесоса. Вот. Ну, собственно говоря, вот такая вот у меня мордочка сегодня ночная. Так что слушайте мурлыканье кошек и выздоравливайте, пожалуйста, потому что вот эти вот розовые носики, они вообще такие лечебные, даже представить себе не можете. Всем здоровья и хорошего настроения, берегите себя.